Дорогие друзья, я всех приветствую на своем канале. В сегодняшнем видео я хочу показать, что может быть, если сделать неправильную подготовку стен под плитку. Если положить на что не следует. В общем-то, цель этого видео запугать вас чуть-чуть, предостеречь, чтобы вы не сделали вот таких вот ошибок. Я покажу вот сейчас пару вот этих этажей, там разные проблемы. То есть у нас имеется стенка и уложен керамогранит, это где-то 3 года назад. Он изначально весь шапотел, и вот сейчас вот его снимают и переделывают. Здесь у нас что имеется? Имеется вот эта монолитная стенка, это монолит. Монолит был зашпаклеван, это полимерная шпаклевка. Кстати, эта полимерная шпаклевка довольно-таки прочная. Дальше было по шпаклевке намазано клеем. И после этого укладывали плитку. Керамогранит здесь уложен без швов. Видите, какой результат. То есть, вот у нас стоит вот эта плитка даже. Наглядно можно показать. Это уже какая-то почищенная, наверное. Эту плиточку уже люди почистили. Но в общем-то, в чем смысл? Не держится, да? Здесь конкретно расслаивается шпаклевка. То есть вот можно видеть, как оно все отходит. Где-то клей чуть-чуть держится, но в общем-то плохо. Поэтому, если у вас зашпаклеванная стенка, неважно какой шпаклевкой, первое, что здесь нужно сказать, если стенка зашпаклевана шпаклевкой, и вы думаете, что вы возьмете вот так вот клеем, пройдете, даже если и сеткой, и потом наклеите плитку, и что все будет нормально, это не покатит. Поэтому первое, не допускайте такой вот ошибки. На шпаклевку, особенно керамогранит, да и любую тяжелую плитку, не следует ложить. Это первое. Давайте спустимся пониже. Там чуть-чуть другая ситуация. Очень полезный контент для наших уважаемых подписчиков. Смотрим сюда. Что у нас здесь? Здесь история у нас похожа. То же самое, только здесь у нас уже можно видеть, что отходит между слоями шпаклевки. Там у нас было зашпаклевано видно один раз, да, и оно получше чуть держалось. А вот здесь вот два слоя было шпаклевки, и шпаклевка между слоями расслаивается. Можно вот это все сейчас видеть. И здесь еще хуже. Но в принципе, что там плохо, что там плохо. Убедитесь, друзья, что ложить плитку на шпаклевку не дело. Даже если вы промажете все вот это клеем. Ибо как сама шпаклевка будет расслаиваться. Или шпаклевка будет между слоями, как здесь вот, расслаиваться. Или вот этот вот клей, видите как, будет просто отходить. Вот здесь конкретно видно, что расслаивается именно шпаклевка. Это вот второй образец. Сейчас третий. Там чуть-чуть по-другому, друзья. Чуть-чуть по-другому. Это весь дом. 8 этажей, короче говоря. Вот здесь вот у нас, да. Смотрите, что у нас здесь делается. Здесь у нас имеется уже просто бетонная стена. Здесь она уже не была зашпаклевана. Но, друзья, можно видеть, да, можно видеть. Слой здесь здоровенный, да. Ну, сейчас он включится. То есть слой здесь около 2-3, наверное, сантиметров. То есть плиткой ложили ее без швов, пытались что-то выравнивать, да. И все равно отваливается. Здесь, друзья, причины следующие. Вот конкретно здесь, казалось бы, бетонная стенка, да, должен клей приклеиться. Но, друзья, во-первых, какие здесь допущены ошибки? Для вот этого бетона нужен специальный клей, как и для керамогранита. Это во-первых. А во-вторых, ложить вот на такие слоя – это не дело. Где-то клей прилепится, где-то не прилепится. И в любом случае будет слабоваться, держаться слабовато. Ну вот здесь вот, друзья, видите, нормально держится. На плюхи, да, положено. Там вообще ничего не держится.
Поэтому, друзья, третья ошибка, которая может быть, не надо, особенно на бетонных стенах, да и на любых, выравнивать плиткой стену. Это могут сделать только профессионалы, да. Да и то, всегда лучше заштукатурить стену аккуратно, ровно, а потом уже укладывать керамогранит на гребенку. И тогда у вас не будет вопросов. Оно везде будет одинаково прижиматься и везде будет нормально держаться. Поэтому штукатурим нормально стены. Давайте спустимся чуть пониже. Последний, наверное, образец. Дальше я уже не пойду. Давайте вот здесь посмотрим. Видите? То же самое. Вся плитка ушла. Вот здесь можно посмотреть, как она расслаивается даже. Видите, как бы. Вот так вот это все держится. Да. То есть снизу можно видеть слой у нас шел минимальный. Там уже пошел побольше. Здесь вот оно как бы держится. Обратите, друзья, внимание, про что я здесь очень важный момент, хорошо видно. Вот эта вот штука. Вот видите, вот эта гладкая. Вот к этой штуке именно клей будет все равно плоховато держаться. Особенно если недорогой клей. Поэтому в идеале сделать вот так вот. Или будут вот такие последствия. Как вот здесь, вот видите, все подваливалось. Давайте мы поднимемся наверх, подытожим. Друзья, сейчас мы все подытожим. Закрепим, скажем так, чтобы не было никаких проблем у вас в дальнейшем. 4-й этаж, видите, все отвалено. Ну, давайте здесь я вам расскажу. Друзья, это я вас, скажем так, это видео специально вас запугать, чтобы вы понимали, что подготовка основания под плитку, керамогранит особенно, это залог вашего будущего успеха. И здесь не надо экономить, не надо пытаться сэкономить на штукатурке, типа мы потом лучше плиткой подслоим. Это могут сделать только профессионалы. Ну, скажем так, налепиться бы как можно, но чтобы было и красиво, и качественно, это сложновато. Поэтому, первое, дорогие друзья, всегда под плитку штукатурим стены, чтобы было ровно. Это уже 20 лет назад только так могли делать. Сейчас все нормальные люди штукатурят стены под плитку и потом укладывают плитку. Они ложат вот на эти слоя. Поверьте мне на слово, так и проще, и красивее, и качественнее. Это первое. Во-вторых, никогда не ложим на шпаклевку, любую плитку. Никогда не замазываем, вот если зашпаклевано, вот так вот стену и потом ложим плитку. Тоже не покатит. И тогда все будет, дорогие друзья, нормально. А если вот так вот, может быть такая вот история, и будут вопросы. Поэтому, друзья, поверьте мне на слово, могут быть вопросы. Еще, дорогие друзья, чтобы уже сразу вам сказать, еще многое зависит, конечно, и от клея. Именно от клея, вот этот, на котором мы клеим плитку. Если даже хороший клей, все зависит от того, насколько он свежий. То есть клей должен быть подходить для керамогранита. Он должен был замешан и использоваться 2 часа, а не через 5 часов. Если, то есть, любой дорогой клей размешать и начать через 5 часов ложить на него плитку, даже с полным заполнением, плитка у вас не прилипнет. Будет что-то вот типа такого. Это я вам гарантирую, да. То есть так, да, еще раз подытожим. Первое, всегда под керамогранит подготавливаем стену штукатуркой. Штукатурим четко, чтобы не было вопросов. Так, используем специальный клей для керамогранита.
Клей должен быть замешан и использован в течение 2, ну хорошо 3 часов. Все будет нормально. Перед штукатуркой подготовка тоже должна быть. Это уже на нашем канале, да, как штукатурить бетонные стены. Есть очень много видео. Вы это все можете посмотреть. Я вам сейчас коротко напомню, как четко подготовиться. Давайте мы зайдем сюда. Вот, допустим, у нас здесь люди приходят иногда. Там вот у нас будет плитка. Мы зачесали алмазной чашей, сняли, короче, была там намазка, непонятно какая. Она бы, может, и держалась, может быть, и нет, чтобы на 100% быть уверенным, что плитка будет держаться. Снимаем алмазной чашей. С бетона все лишнее. Давайте я вам вот здесь покажу. То есть, друзья, вот, еще раз показываю. Вот, такой должен быть бетон. Пожалуйста. Вот такой вот должен быть бетон. Все отлично. Мы его обеспыливаем, грунтуем. Грунтовкой глубокого проникновения. Не надо использовать концентраты. Обычной грунтовкой глубокого проникновения. Задача грунта просто уменьшить впитываемость. Так, потому что бетон сам по себе прочный материал. Прочность бетону никакая грунтовка не добавит. Просто уменьшить впитываемость оснований. И штукатурим. Друзья, чем штукатурить бетон? Если вы смотрите наши видео, вы тоже знаете, что есть только один четкий, гарантированный, стопроцентный вариант штукатурки вот этого бетона именно под плитку, особенно под керамогранит. Это плиточный клей. Вот как здесь, допустим, друзья. Плиточный клей. При слое до 1 сантиметра, даже если где-то местами 1,5 сантиметра, берем плиточный клей. Можно использовать Люкс Плюс, можно использовать Cerazit SM16. Втираем клей в поверхность нашего бетона, и все отлично. И тогда вот это будет держаться зубами, и вы не отгрызете. Вы будете спать спокойно, и когда в жизни вот это у вас от бетона не отлипнет. Если у вас слой там 1,5-2 сантиметра, делаем то же самое, только делаем за 2 раза. Вот как здесь, например. Вот здесь угол я подтяну клеем, он сейчас высохнет, я загрунтую и еще дам сантиметр. И будет стопроцентная адгезия. И уже мы на ровное, хорошее основание клеим плитку. Особенно если керамогранит, особенно если большая плитка. Вот здесь давайте я вам покажу какая-то логика. Что вот там произошло. Вот, допустим, у меня здесь откосы из плиточки. Смотрите, скоро будет обзор на эти откосы. Самые практичные четкие откосы из плитки. То есть я заштукатурил откосики. Вот здесь вот эти. Да, заштукатурил откосы. У меня здесь длинная плитка. Я эту плитку уровень в руки не беру. Она длинная, да. Я просто беру, мажу гребенкой на откос 12, мажу чуть-чуть, там миллиметр-два на плитку, и эту плитку просто прилаживаю. Все. Она чуть-чуть усаживается и равномерно везде приклеивается. И она нигде не стучит, не отходит. Друзья, если у меня завален на сантиметр этот откос, там я ложу на гребенку, там на какие-то плехи, и получается похожая история, как там. Только здесь откос, площадь этой плитки поменьше, а там большой керамогранит. Будут пустоты, незаполняемость. Где-то прислоните сильнее, где-то не сильнее. Поэтому, друзья, ровные стены, откосы — это залог успеха. Пользуйтесь, дорогие друзья, пользуйтесь, дорогие вы мои друзья. Подготавливайте стены под плитку качественно, как штукатурить бетонные стены в ванной. У меня есть отдельное видео, длинное, на час целый. Там все подробнейшим образом я рассказываю, показываю, штукатурю. Найдите в поиске на канале штукатурка бетонных стен плиточным клеем. Подробнейшее видео, все рассказано. Штукатурится плиточным клеем бетон, делается ровно, подготавливается бетон
и в удовольствие клейте любую плитку без всяких проблем. Всем, дорогие друзья, спасибо за внимание.